Я рад, что все-таки закон восторжествовал. Я никогда не верил в то, в чем обвиняли Юрия. Вот. Сильно переживали, как и все родственники у него, мы, коллеги. Ну, мы все рады. Мы эмоции положительно верили до конца. Все хорошо, все хорошо заканчивается. Счастливый финал этой истории был очень ожидаем ее главными героями, их друзьями и коллегами. Но они до последнего готовились к худшему. Ведь когда ты попадаешь под колесо государственной обвинительной машины, остаться на свободе, да еще не получив судимости, шансов практически нет. Поэтому оправдательный приговор по делу Юрия Коносова можно назвать чудом. Меч Фемиды повис над сотрудником полиции полтора года назад, когда во время очередного дежурства задержанный Коносовым рецидивист по кражам со взломом Владимир Вохминов обвинил Юрия в побоях. Медики действительно диагностировали у него перелом ребра, но, несмотря на то, что давность травмы вызывала сомнения, заявлению дали ход, и с того момента жизни Юрия Коносова и его семьи превратилась в ад. Мужчине грозило 8 лет лишения свободы, но полицейские и его жена Оксана не отчаивались и верили в лучшее. Их поддерживали родные, друзья и коллеги Юрия, которые ни на минуту не сомневались в невиновности товарища. На оглашение приговора, которое состоялось накануне, пришло столько людей, что в зал заседания пришлось ставить дополнительные скамейки. Приговор судья зачитывал 45 минут. В нем еще раз были упомянуты все те нестыковки в деле Коносова, о которых мы рассказывали в нашем прошлом сюжете. И то, что при водворении Вохминова в дежурку он был в полном здравии и в помощи медиков не нуждался. И то, что изначально не помнил лица того, кто его ударил, а потом вдруг вспомнил. И то, что Вохминов, неоднократно ломавший ребра прежде и не скрывавший при этом нестерпимую боль, на этот раз не проявлял никаких признаков болезненности. А еще неоднократно судимый Вохминов испытывал явную неприязнь к сотрудникам полиции. И об этом на многочисленных судебных заседаниях в один голос утверждали свидетели. Свидетели Кинты Кошелев указывают, что ранее Вохминов писал необоснованные жалобы в прокуратуру на сотрудников полиции, в которых сообщала о якобы причиненных ему сотрудниками телесных повреждениях, высказывал свою неприязнь к сотрудникам милиции. Считая, что таким образом Вохминов пытается избежать наказания и уйти от ответственности за совершенные им преступления. Эти данные стороной обвинения ничем не опровергнуты. Резолютивная часть приговоров, в которой судья огласил, что Юрий Коносов не виновен, участники заседания встретили бурными аплодисментами. При указанных обстоятельствах, учитывая, что в деле имеются неустранимые сомнения, виновности Коносова. Суд приходит к выводу об отсутствии события преступления, поскольку стороной обвинения не представлено суду бесспорных доказательств, свидетельствующих о том, что именно Коносов 22 июня 2013 года, выходя за пределы своих должностных полномочий, нанес в удар рукой в область грудной клетки слева, причинив последнему нравственные страдания, физическую боль и телесные повреждения, которые расцениваются как легкий вред здоровью человека. Таким образом, Коносов по предъявленному ему обвинению по статье 286, часть 3, пункта Уголовного кодекса Российской Федерации подлежит оправданию. И... Прошу тишины. Мама Юрия Коносова Татьяна Николаевна уже не сдерживала слез радости и облегчения. Из последних сил, чтобы не закричать от счастья, держалась жена Оксана. Да и сам Юрий, несмотря на внешнюю невозмутимость, был переполнен эмоциями. Да, конечно, я рад. Я ждал этого момента, ждал этой минуты. И меня прям аж переполняет чувство. Все, все, Чувство радости. Чувство радости, да. И я хочу выразить благодарность всем людям, всем, кто был со мной, особенно своей супруге, всем родным, близким, своей семье, которые поддерживали меня, которые были всегда со мной в эти трудные для меня, для моей минуты. Это логическое завершение тому произволу беззакония, которое было предпринято в отношении моего мужа. Я считаю, что все-таки в нашем суде есть беспристрастные и объективные судьи, которые в этом разобрались и приняли решение о невиновности моего мужа и оправдали его. Мы как будто как заново родились, мы заново вот начали жить. Ну да, даже когда выходили сейчас на суд, у меня дети сказали, надеемся, папа, что тебя не заберут детей брата. Приговор вступит в силу через 10 дней. За это время Владимир Вохминов и его жена Надежда, естественно, не согласны с решением судьи, смогут обжаловать его в вышестоящей инстанции. Что они и собираются сделать? Не все еще закончено, еще будет да. все продолжаться. Все, можете идти. Вы будете стоять на своем? Да, да, будем стоять на своем, будем обжаловать, будем дальше писать. Так это не оставим. Должна быть справедливость восстановлена. Но теперь уже и семья Коносовых намерена обратиться в суд за возмещением материального и морального вреда, который причинил им своим оговором Владимир Вохминов. Безусловно, мы не остановимся на этом. Мы обратимся в суд в порядке реабилитации, потому что мы очень сильно переживали. Это очень страшно ждать, когда человека могут незаконно привлечь к уголовной ответственности. Это нравственные физические переживания. Только мне известно, как мой муж по этому поводу переживал. Несмотря на пережитое, уходить со службы Юрий Коносов не намерен, сотрудник уголовного розыска и дальше будет бороться с преступностью.